Доброе утро. Я примчал. Сегодня по-бурому все дела утром сделал. И что я принес? Не золотые слитки. Надеюсь, это последние кирпичи. Больше уже. Вон там уже торчит. Труба зовет. Будем выгружать. И пойдем трудиться. Ну, судя по количеству воды, налитому даже вот в ведре, которое стояло просто, емкости наполнен, таз наполнен. Дождяра был просто трешовый. Это был в городе, там бушевало вчера торнадо. Слушай, я думал, что здесь промокшись все будет капитально. Нет, ну то, что залило водой оттуда потоком. Море морское было, это понятно. Здесь вся грязь сюда приплыла, здесь зато намыло все. Камин весь мокрючий. Лило смачно. Ладно, скоро мы победим это. А самая фишка, у меня тут еще скважина. И тут все плавает. Надоело это плавание. Тут там эти вот насаждения зеленые. Вот. Падлы. Это мелкая травка, это растет, она повсюду. Тут эти маленькие штучки-дрючки, блин. Вода. Интересно, вот яма-то вот, ну как бы в принципе это не мягко, ничего. Дренаж работает, или земля просто сейчас все впитывает. Не знаю даже, наливать ли эту яму. Хочу водоемчик красивый. Сделаю побольше. И накачивать буду сам. Безвольно. А с другой стороны, что ее накачивать, она должна срабатывать, когда экстренно что-то произойдет. Все равно будут лето, когда будет полный пипец водяной. Надо быть готовым даже к таким катаклизмам. Чем что-нибудь творить. Сейчас уберу все это. Настроен я очень воинственно. Каминщик. Угол доделал. Печник он уже входит наверх. А, это он так вошел. Ну, у камина что? Осталась труба. И все. Посмотрим, что тут. Ну все. Официально камин по стенам поднят полностью. Не было здесь уголка. Ну, сюда поняли, кирпич весь поганый. Смотрим конструктив. Такая печушечка внутри. В принципе, все, только труба осталась. Я думаю, на этой неделе закончит. Я буду тут один. Буду грустить без него. Talk to throw a bone. For a while, I'm sleeping like a babe. Третий уровень лесов на камине. Понимаете, на камине. На камине я дома строил большие. У нас максимум было, да, было 3 лесов. И то на фронтонных сторонах. А тут на камине 3 лесов. Если вы думаете, что это здесь сейчас низко, то уровень, где они начинаются, это 4 метра высота. Круто. Там такая площадка. Танцпол. Держись только. А Марик? Сейчас Марик залезет. Следующий. Меня только не сбрасывай. Я не собирался. Держись, аккуратно. О, а смотри, вот, смотри. Вот, камин. На. Сюда можете пройти. Давай руку. Все, туда на край не подходите. Сейчас у меня тут звонок идет еще параллельно мне. То есть мне так упорно названили, теперь я набираю. Они мне говорят, что это очень важно. Ну вот. Домик сверху.
Смотрите, такого я еще не делал в своей жизни. Во-первых, я не ходил по трубе. Во-вторых, я не ходил по самому камину сверху. Забавно это все, конечно, выглядит необычно. Соответственно, я забрался еще выше. Семь с половиной метров. Такой тиньк, домик маленький. Ну, я здесь еще поснимаю, конечно. Постою, когда будет обрешетка. Вот как на печку делать. И кладешь. Держишься. Оценивает. Еще ни разу не поднимался наверх. Ничего такого тут нет сложного. Все, нагулялись, спускаемся. Дорвался до моего подъемника, видите, довольный. Все забрал вообще. Не знаю, что еще осталось. Подъем. Аэрофлот легок на подъем. Смотрим. Так, вот уже вопросы начинаются. Как, говорит, перешагивать. Я что, 17 лет он? Где мои 17 лет в большом каретном? Ты мои 17 лет. Я тебе говорил. А еще там он собрался перешагивать. Через стропила перешагивать ни хрена не легко. Посмотрим снизу. Как я тут ложить буду? Я ты нагородил, на. Мне интересно, как ты спускаться будешь в ямку туда. И узко все, блядь, для меня. Для меня это все узко. Здесь хорошо. Тут там просто вообще поляна. Тут узко. Ну все состоялось, я пойду еду есть. Едуед. Сейчас уберу здесь. Так, ну слушайте, вообще-то все интересно, конечно. Интересненько. Вот как тут все выглядит в работе. Залез, говорит, в корыто. Красота. Блин, лето, кайф. Не думал, что на крышу буду гулять. Там было высоко. Сейчас я хожу сверху. Ну что, ребята, начинаем чуть-чуть менять изменения. Начинаю плёнить. Там еще пока подъемник мой задействован, я не буду там опоры ставить, пофиг. Ряд пленки пущу. Надо будет напиливать брусков череповых. Вот тут сейчас я натяну. Сейчас размечу, вернее, края все. Линию оттяну, пилю их. Все увидите. Все как всегда. Круто, когда ровно. Ну все, выступ определен. Другого выступа не будет. Сделал 40
Там 48 получилось отсюда, плюс здесь подшивка, ну почти полтинник и будет. По скату подлиннее. Ну вот, 7 часов. Не снимал, у меня тут место кончилось, и я тут мудрил. Горизонт сначала делал, потом решил на вечер лазером оставить сделать, потом открутил все, и в итоге самый выступающий просто взял пилой, точил. И все. Там подточил те, которые подвывернуты. В принципе-то я не буду шпариться и париться. Небольшой есть такой волна, но этого будет вообще не видно. Главное пустить капельник, да этот ровно.